Магадан. Наш позывной номер 6. Там рация включена. Включена. До середины пирса выходим малым, а потом можно уже идти. Нифига у них бидон сдутый, видишь, да? Время сколько? Время спать, а мы еще не ели. 8 утра, пошли. Бля, видишь, как раз в кафе не успели. Кого? Кафе. Они с 8. А в чем кафе? Ну, мало ли что. Пошли. Серега, ты рацию слушай.
Каменный венец. Куда ты? Я не регистрировал. Ты их куда-то дел. Да, я где-то надо отходить, а Вот это? Остров недоразумения. Серега, я вчера потерял. Я кидаю. Все, я даже его до дна не отпустил. Вообще до дна не надо отпускать. Да, специально нам так говорили, чтобы мы не ловили. Я тебе говорю, вот метров на 5 опустил. Хорошо, сейчас. Он они тоже остановились. Вот они остановились на палубе. Он тоже А сейчас еще дождь пойдет. вот втроем как сел, да, на одну жопу, блядь, так и сидишь, блядь. Пока уже не выйдешь на берег. Остров недоразумения в Магадане есть. Остров недоразумения. Шмонает, блин.
Серега, что-то, бля, удочка нихуя не тянет. Там может этот сам зацепился. Все рыбачут. Ваня херово, Ваня спит, Ваня укачала, блядь. Ваня укачала, блядь. Море, море, мир бездонный, пены шеи, волн прибрежных. Я говорю, все ловят, говорю, а этот, говорю, спит, говорю, блядь, Бармалейнов. Ему херово, его подташнивает, блядь. Карма, блядь. А это потому что мясо было. Ну что, я посмотрю. Да хуя ерша, да? Она сорвалась. Главное, чтобы было тяжелее. Не, ну так и ерши такие хорошенькие, ёпти. Ну, извини, Саша других не ловит. Тебя там, кстати, что-то тоже било, надо было подсекать. У него, мне видно, коронка.